Йоу, друзья, и сегодня мы будем снимать реакцию на Оджи Будда, песня «Грязный» фит с Кейли Милано, и это, короче, походу набор букв каких-то, не буду читать. Ну что ж, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, комментируйте и смотрите до конца, и мы погнали. Давайте, я жду крутую песню. Так, ну, слушаем. Думаю, песня будет очень крутая. Я надеюсь на это. Я его уже давно не слушал. Наверное, уже месяца три. Снул сразу, дал два банга, я снова сонный. 6.3 ляма, я ток в Москве сонный. Если ты мой оп, то советую тебе носить броню. У прошлого его не было, нож в него легко пронь. Нормально, нормально, качает. Нет, уже качает, ребят. Кашляю так, будто у меня бронхит. Малой залетел в топ-чарты у моего брохи. Малой стрелял в долба. Не, ну текст просто шикарный. Да ёба у моего брохи. Да ёбаный гоут у меня сыр кул. Теперь глок грязный. Убийство на районе, теперь блок грязный. Нет, ну качает. Не, мне нравится. Вот мне вот эта песня прям заходит. Прошло только 36 секунд, и мне уже прям кайф. Мой братишка скамил, теперь ноут грязный. В моем стакане... Ай. Твой понт это ебателку, которую ебал каждый. Твой понт это ебателку, которую ебали однажды. Бро, это наше... Честно, я не знаю вот этого исполнителя. Типа, вообще не знаю. За кто это? Бля! Возьми, возьми, возьми. Братик, мы клип снимаем, ты чё подобломал? Ассалам алейкум, конкретный отсев. Сейчас перезвоню, папаша, ладно? Давай, еее. Ее вагина была охуенная, я оттуда не вытащил. У моего бро передос, я облил кипятком его ноги. Воу, я давно уже искал такие песни, прям... качающие одновременно и такие лайтовые очень, и как это сказать, прям, короче, четкие, потому что что-то рэперы перестали делать такие песни, они какие-то стали у них такие слабенькие, а вот это прям четко. Богатым вечно, ведь у меня альткоинов много. Что-то имели против, и они уже покойники в морге. Вы же меня хейтите, а раньше были поклонники вроде. Бля, не так. Вы типа раньше хейтили, а ща поклонники. Бля, я не то сказать хотел, но мне похуй вообще. Закончил это дерьмо, сейчас начну другое. Качнули это здание, сейчас качнем другое. У меня трап знания, твое дерьмо другое. Сучка как в зане, ее белье другое. Йо, ночью отрахал грузинку. Нормально, нормально. Только у меня один вопрос. А что, цветной камеры не было? Снялся с дека пятаков зеленую резинку. Утром я ебал Ануки, а вечером Маринку. Мой язык острый, как будто я пихал его в точилку. Ух, мы самые старые здесь, как Ози Осборн. Но как будто фрешман, но мы вету, но не ветеринары. Но мы... Воу. Любим софт, но нам тоже нужна любовь. Да ты что, вот это он наваливает, конечно. Любим кошек, когда по ночам их ищут, ты же парня. Со мной Борис Редвул, это лучший диджей. За Sky Mount 6 раз, бля, как Ти-Джей. Родился черным, умру белым, MJ. MVP, NBA, MJ. Я купил бабушке в аптеке таблетки, я больше не уебан. Бро, уроню типа, хотя бро просто... Нормальный, ну текст прям... Поставил ему челбан. Я прекрасно знаю, в каком месяце идет харвест. У меня за зубами лежит грязь, и я не брокарис. Ребятки, вы просто не представляете, как я давно искал такие песни, просто... Просто капец, мне нравится, мне очень нравится. Хотел грязью, у меня токсикоз. Расставил на блоке, слишком долго у него варикоз. Мои пацаны как... Мои пацаны козлы оттрахали битка. В последнее время что-то песни стали такими... Ну не очень, ну не жесткие, а вот это прям четко, четко. Я помню улицу, блять, на которой рос, окей. Это все, да? Ну что сказать, вы сами видели мои эмоции, песня мне очень понравилась, песня прям, ну пушечка. Я такие песни давно искал, но что-то последний год песни стали очень такие слабенькие в этих рэперов, а вот это прям четкая песня, мне очень нравится. Пишите свое мнение по поводу вот этой песни в комментариях, что еще сказать, всем хорошего настроения, слушайте только крутые песни, всем пока, еще увидимся.